В контексте предстоящего воскресенья праздника тема взаимоотношения полов снова встает ну как бы в повестку дня и не прошла ми она мимо мимо нашей коллеги даже селфи которая отправилась выяснять как же все-таки складывается взаимоотношения между полами на наших таких автомобильных дорогах ей слово очень часто можно встретить на дорогах машины с вот таким вот знаком на стекле. Это означает, внимание, я женщина, я за рулем, значит могу тупить. Но на мужчин этот знак действует как-то очень странно. Они специально подрезают девчонок. Мужчины, хорошие мои, объясните мне, в чем ваша проблема? Проблема в самом знаке. Его не нужно клеить на автомобиль. Мне кажется, нужно клеить не туфельку, а цвет волос. Вот, допустим, если белый цвет волос на на машине, то мужик точно будет знать, что эта машина сейчас включит левый повер... поворот и повернет направо. Дашенька, а может с тобой просто хотели познакомиться? А ты не поняла? Даже если Егор скажет, что дважды два четыре, это абсолютно не значит, что у Даши не будет, что ему возразить. Смотрите, убеждайтесь. Мужчины, хорошие вы мои, мой вам совет. Придумайте менее тупой способ знакомства.